Заказали на Алиэкспресс вакуумный упаковщик Vacuum Fresh. Вот он нам дошел. Открыли, распечатали, посмотрели, испробовали. Сейчас вот хотим вам сделать небольшой обзор. Ну, сразу скажу, небольшие плюсы. Это инструкции на русском языке даже есть. Все подробно расписано, все указано, что как. Ладно, сейчас откроем, посмотрим. Небольшой, можно переносить, убрать куда-нибудь, чтобы не мешал. Также снимай здесь. Сейчас испробуем. Ну, минусы есть, небольшой минус. Нужно плотно держать, прижимать и держать, а то воздух просачивается все равно туда. Давайте испробуем. Отрезали пакетик. Отрезали пленочку. С одной стороны нужно будет запаять так, ребристым концом наверх. Сразу скажу, аппарат очень недорогой, даже 950 рублей. Но пакеты очень дорогие. Так, ладно, сейчас запаяем с одной стороны. В комплекте к нему идет 20 пакетов бесплатно. Так, запаяли с одной стороны. Вроде все запаялось, все ровно, нигде ничто. Сейчас испробуем. Вот, небольшой кусочек сала отрезали. Смотрим как. Так, ставим вот это, чтобы вот этот край, конец был вот здесь, чтобы вытягивало воздухом. Нажимаем, закрываем и жмем. Нажимаем, зеленая кнопочка. Так, все, красный загорелось. Это значит все. Так, открываем. Воздух. Так. Ну и все ровненько. Можно убирать в морозилку на хранение. И ничего такому салу не будет. Открыл, кусочек достал. Также можно фрукты, овощи, собранные в саду, для компота. Также возьмем пленочку. Можно. Так. Возьмем вот. Так. Вот такие бесплатные 20 пакетиков к нему идет.
Ставим туда фрукты. Заморозку. И также весь год можно хранить спокойно. Компот захотел сварить, раз достал. Ну все, аккуратно. Так, ну что еще можно сказать о нем? Маленький. Для его цены как раз вполне оправдывает он себя. Пакеты разного калибра есть. Такие пакеты, еще один есть, 5. Стоит тоже 900 рублей. Ну и очень-очень хорошие. Отрезал, сколько тебе надо, засунул. Вакуумный упаковщик. Очень хорошо. Себя рекомендует. В домашнем быту очень хорошая штука. Все, всем спасибо. Жди еще. Придя домой с работы, уставший, голодный, а дома нечего есть, вот предлагаю ужин для лентяев, что ли, так сказать, быстрый. Ну и что под рукой попадется, то и приготовить. Вот картошечку, быстрого приготовления. Поменьше чистить. Раз-два, почистить. И поставить ее в микроволновочку. Сейчас я ее почищу быстренько. Нарезаем на 4 части. Чистим чесночку. Смотрим. Ну все, вот так вот. Почикаем небольшими кусочками. Берем пакетик, обычный целлофановый пакетик. Складываем картошечку. Кидаем чесночку. Соль.
Немножко маслица. Все завязываем. Также, если лежишь дома, и просто тебе тут звонят гости, сейчас мы зайдем, а у тебя ничего не готово, также можно быстренько раз. Все перемешиваем. Выкладываем в тарелочку. Одну для дырочки. И все это убираем в микроволновку. Ставим микроволновку. Микроволновку ставим, ну, минут на 12. Все, и ждем. Вот такой небольшой ужин у меня сегодня получился. Ничего сложного. Раз все закинул, немножко укропчиком посыпал, сало нарезал, помидорки достал, в холодильнике и коркой завалялся. Все, всем спасибо за просмотр, приятного аппетита.